Блок выходного дня. Значит, съездили в какой магазин. Мала посоветовала. Ой, Стивен. International Market. International uh. Market. Значит, uh. я там сделаю отдельное видео. Как раз Там товары, ну, ну, в основном, конечно, они азиатские. Ну, там есть и итальянские, и, и немецкие. Украинскую ничего не бачила. Не было ничего. Сбачила. Короче, я там себе купила мочи японские, натуральные, настоящие. Моки, мочи, мочи, что хочет это только жить. Опять там строится дилемма у меня по поводу мочи. Головите, вот, заехали потом в армянскую так, байкери. Пастеры, байкери. Конди... Байкеры, кондитерскую. Так можно сказать. Ну, короче, где выпечка, где вот эти всякие торты, пирожное, такая, короче, как это называется? Байки. Вот, взяли там пироженки, потому что ну, у нас сегодня праздник. Ну, не у нас, у Стивена праздник. У Стивена хэппи бездай А я забыла, что ничего не спекла. Я в днях теряюсь, я живу, я ж не хожу на работу, я не знаю, да Який сегодня день. Я, ну, блин, уже села в машину, він кажется, меня поздравила, а я такая, бля, яке сегодня число. <свят> ну і це ж, мы поехали, а купили такие тарелочки специальные для суши. Вот там National Store, National, International, International, Спам звонок. Вот и будем вечером есть суши. Снова их тарелочек, такие квадратные, ну я прям, ну, прям японский написано на них, И мочи вот эти, это прям ну, японские. Ну сегодня как бы ручка Стивена работает, поэтому, ну день рождения, так вот, вот это скромненько. А завтра мы будем отмечать. Стив сказал, мы пойдем в ресторан какой-то там. Покажу, вот наш рачка в Вся жизнь, до жрачка. Якась пише. Вы рассказали про дочку, про сына, про американцев. А что тебе еще рассказать? Про дочку, про сына и расскажи. Слышишь, ты что вообще чешу? Ну, странно, она мне рассказывает, что я должна рассказывать про дочку и про сына. Вы не понимаете ли, это любопытно. А что я тебе про американцев расскажу? Люди, как люди, не Машу про них рассказывать. Я с ними не общаюсь, я дома сижу. Я ж не единственная на ТикТоке спрашивают и у тех, кто там, ну, кто рассказывает. Ну, у каждого свои, ну, свои, свой блог. Ну, находьте по своим интересам. Чего вы дома меня вчепились? Я рассказываю, как я кушаю в Америке. Кому все таки интересно? Кому интересно, то и двигаться. Кому не интересно, проходим мимо. А, девочки, я забыла похвастаться. та тана на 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 танай, на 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 Поняла, да? Вот такая простенькая. Но мне очень нравится. Но мне нравится, тут можно прицепить этот кошелечек. Мне нравится, но мне не очень нравится вот эта кнопочка. Я бы когда на магнитике щелк, и все. А тут пока закроешь, короче, не ну, дуже удобно. Зато красивенько. Сейчас заедем в Стивен Купе Бурито. Буду Бурито. У меня есть мочи, у меня есть черешни. Я буду ждать вечери с этими сушами. Вечери с сушами. Потом опять любимая Лабанита. Потому что папайя... 3 а, паунта 1 доллар. А, 3 паунта 1 доллар. И мы взяли 3 огромные папайи на 4 доллара. А там, знаете, такая фишка, как в нас делают в Украине, в вот, тоже пишут, там 2 пачки в руки. Ну, это ж маркетинговый ход. Ну, это... А, Стивен а... же американец натуральный. А я ж так мексиканцам ближе ну, своей вот этой, ну, натурой своей. А мы взяли три папайи. Он говорит, надо говорить это разные чеки, чтобы ты там взяла. Я говорю, Стивен. Это я говорю маркетинг. Поняла, он ну, за натуралку принял, что надо взять, чтобы я взяла две папайи, он одну папайю. И тогда мы стали в кассу, как бы платили. У меня написана бумажка, что не больше двух штук в руки. Поняла, да, как нас в АТБ? маркетинг. Ну, типа, у нас так дешево, что прямо аж ограничение в руки надо делать. Сейчас вам немножко сниму. Блин, вот это... И черешни еще купила. И черешни были тоже по 99 центов за ЛБ. Черешни получились на 4 доллара, два пакета. И вот это ж, этот, и папайя. Мы специально приехали за папайей и за черешни, потому что Стив подписанный, ну, это, ему приходит почта на электронную почту, приходят всякие там ну, акции там у них, когда происходят в магазине. И это же он получил по электронке, что там папайя дешевая. И мы поперлись. И прямо, знаете, стоит очередь за этой Папай. потому что я ее разобрали. Вот это место, ну, оно пустое стоит очередь, ждут, когда приедет мужик с тележкой и волажу я попаю, и они его вот заберут. Вот так ее разгребают. Опять мадам в шляпе пыша мне, та, что с Лас-Вегаса. В, лабо... типа, в мексиканских магазинах, и она имела это в виду конкретно, нету качественных фруктов. Ну, это капец. Вы мне каждый раз больше и больше поражаете, мадам, своей надменностью. пол Лас-Вегаса скупляться в Лабаниту, очереди, стояли в очереди минут 20, психовали. А ей, понимаете, там немає качественный, А где ты тысячи? Где не ты возьмешь, мне интересно. У тебя дача своя тут, чешу в лас -Вегасе? Очень хорошие фрукты. Ну, может быть, там этот, это как вот, Трейдер Джобс, может быть, там? Трейдер Джоуз? Джоуз трейдер Джоуз может быть, там есть какие-то ну, лучше фрукты. Я не знаю, где это. Очень высокомерная женщина, очень. Ну, не трогай, нехай себе, ну, что люди такие разные, нехай себе пишут, короче. Свое мнение высказывают. Ну, просто, ну, не знаю я. Это трудно живется в жизни. Я не знаю, может наоборот Вот тут красиво сейчас покажу.